Здравствуйте, меня зовут Зубко Вадим, я являюсь практикующим мастером по установке каминов, каменок, саун и бань обустройству, как деревянной, так и механической части этих помещений. Сегодня хочу рассказать вам вкратце о топочке польского производства Лепко PL190 Prisma с водяной рубашкой. Данная топочка очень интересна с точки зрения безопасности. В ней существует три степени защиты. Первая степень защиты – это расширительный бачок, и излишек давления с этой топки выходит расширительный бак оттуда в канализацию. А этот расширительный бачок автоматически подпитывается системой отопления. Вторая степень защиты – это стоит клапан, который подает проточную воду холодную на остуживание данной топочки. Внутри топки стоит емкость, через которую прогоняется холодная вода, и данная топка остывает. Третья степень защиты – это взрывной клапан на 1,5 бара, который сбрасывает избыток пара в систему канализации. Данная топочка является оборудованием открытого типа и, соответственно, работает с системой отопления основного дома, которая, в частности, в данном случае является закрытой через теплообменник. Каждый контур имеет свой насос, который автоматически регулируется контроллером камина. Эти насосы, в зависимости от температуры, имеют определенную частоту, имеют определенную температуру включения. Данная топочка имеет большую теплоемкость и инертность остывания. То есть после протопки такая топка остывает до температуры порядка 50 градусов в течение 2-3 часов. Соответственно, если температура на рубашке больше в топке, то и инертность данной топки остывания довольно продолжительная. В целом меня порадовало качество этого камина, этой топки и, соответственно, ее управляемость и работа. В дальнейшем, если выбирать соотношение качества, цены и качества, меня данная топка устраивает, потому что она не такая дорогая, как итальянцы или европейцы, в принципе, как европейцы, но при этом не такое качество плохое, как у китайцев. То есть это средняя цена и качество данного оборудования. В данном случае это оборудование проходит, соответственно, сертификацию европейскую, то есть здесь 4-миллиметровая сталь, и в данном случае, мне как мастеру данная топка очень понравилась.